Санитарно-гигиенические требования регламентируют микроклимат в помещении. Основными показателями, характеризующими микроклимат, являются температура воздуха, относительная влажность воздуха, скорость движения воздуха и концентрация углекислого газа в воздухе. Как вы понимаете, все эти характеристики связаны с вентиляцией, а несоответствие этим пунктам приводит к появлению дискомфорта. Одной из причин появления дискомфорта является конструктивная особенность зданий. Большинство сооружений рассчитаны на естественную вентиляцию, то есть вентиляцию, в которой приток воздуха поступает через щели неплотного прилегания оконных конструкций. А так как современным окнам предъявлены высокие требования по герметичности, такая вентиляция не работает. Такую проблему можно решить несколькими путями. Первый – за счет возможностей фурнитуры, путем установки окна в положение зимнее проветривание или на откид. Второй – за счет применения вентиляционных клапанов. Компания Rehau предлагает два типа клапанов. Первый – постоянного принципа действия, второй – регулируемый клапан. Клапан постоянного принципа действия Air Comfort работает за счет перепада давлений, поэтому его рекомендовано устанавливать в помещениях, требующих постоянный приток воздуха, например, кухня. Одним из основных преимуществ данного клапана является возможность его установки в окно после осуществления монтажных работ. Второй клапан Климомат работает по тому же принципу, но в отличие от Air Comfort, есть возможность регулировать его работу, открыть или закрыть. Дополнительным преимуществом клапана Климомат является наличие фильтра, который обеспечивает очистку поступающего воздуха от пыли. Данный клапан рекомендовано устанавливать в жилых помещениях, таких как спальня или детская, а также в зданиях, расположенных в непосредственной близости к промышленным зонам или автомобильным дорогам. Клапан климомат можно установить только в процессе монтажа оконной конструкции, поэтому его необходимо заказывать вместе с окном.